Всем привет, друзья! С вами Руслан Усачев, и сегодня у нас обзор на достаточно необычный продукт для компании DeWalt. Вот такие беспроводные наушники, ну или гарнитура для стройплощадки. Скажу сразу, эти наушники еще официально не продаются у нас в регионе. Поэтому я заказал себе две пары. Одну для обзора, а другую для того, чтобы разыграть среди моих подписчиков. Как и каким образом, пожалуйста, смотрите в ролике, я скажу об этом чуть позже. Наушники DeWalt Pro X1 – это беспроводные внутриканальные наушники гарнитура. Поставляются вот в таком блистере. На нем мы и видим основные преимущества этого продукта. Внутриканальность, датчик нахождения в ухе, долгое время работы, защиту от влаги и некоторую ударопрочность. Также Bluetooth 5 версии и органы управления на самих наушниках. Внутри мы найдем зарядник под розетку американского стандарта, он на 5 вольт и 1 ампер, и кабель Type-C. Посредством этого зарядного наушники способны зарядиться за 1,5 часа полностью. В комплекте аж 8 разных комплектов насадок на наушники. То есть, какие бы уши у вас ни были, они, скорее всего, вам подойдут, так или иначе. Далее зарядный кейс с встроенным аккумулятором. Вот такую светодиодную индикацию заряда и нахождения в нем наушников. Выглядит пластиковым, но на самом деле прорезиненный и с магнитной застежкой. Сами наушники в нем также держатся на магнитах. Также на нем дублирована техническая информация о данном изделии. Кому интересно, поставьте на паузу, почитайте. По самому наушнику. Из органов управления у нас здесь кнопки регулировки громкости, датчик световой, который показывает режим наушников, соединяются они сейчас или уже соединены, или заряжаются. Кнопка «Поднять, положить трубку». Датчик приближения к уху. Здесь у нас металлическая сетка. Здесь зарядные контакты. На каждом наушнике я вижу два микрофона. То есть я буду рассчитывать на какое-то шумоподавление. Мы это проверим чуть позже. Кнопками громкости также переключаются треки двойным нажатием. Зарядный порт Type-C и кнопка сброса до заводских настроек наушников находятся на задней части зарядного кейса. При открытии зарядного кейса он нам покажет степень заряда. При извлечении наушника мы увидим по статусу, что он подключен, вот синим моргнул, значит подключен к телефону по Bluetooth успешно. Когда же мы закрываем кейс, два светодиода показывают, что каждый наушник на месте и заряжается в данный момент. В общем, дизайн можно назвать вполне уместным для наушников с дословным переводом названия, как наушники для строительной площадки. Теперь, что касается, наверное, самого главного в эксплуатации вообще любых наушников, это их эргономика, как они сидят в ухе. Скажу сразу, что это, конечно же, абсолютно субъективное впечатление будет. У всех уши разные и, собственно, предпочтения тоже. Я, например, канальные наушники, вот такие вот, которые входят внутрь канала ушного, не люблю, потому что у меня есть ощущение, когда я ими пользуюсь, пальца в ухе. Мне это не нравится. Но в целом давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Наушники компактнее, чем кажутся. Да, ощущение пальца в ухе есть. Вот заиграла музыка, кстати. Датчик сработал. Теперь смотрите. Вот так это выглядит по размеру. То есть, в принципе, вполне себе неплохо. Что касается надежности, да, это надежнее, чем обычные затычки. Вывалиться шансов мало наушнику. Ну и для сравнения, вот так смотрятся эти наушники, вот так AirPods 3. Разница есть, конечно. Здесь у меня нет никакого дискомфорта от вставленного в ухо там чего-то, но тем не менее. Ну или можно сравнить канальные с канальными, и мы получим очень похожие результаты по размерам. Ну а теперь давайте попробуем эти наушники в качестве гарнитуры. Я так предполагаю, что это будет основной сценарий их использования. Сейчас мне позвонит Сергей с улицы, и мы посмотрим, как хорошо отрабатывает шумодав, ну скажем, в условиях улицы. Затем он сделает то же самое и позвонит мне с наушниками Apple. Алло. Алло. Привет. Привет. Наушнички. Ветер слышу, но это нормально. Ветра особо не слышно, мелкий такой. Но в целом... Ну да. Слышно нормально?
Слышно Хорошо нормально, слышно? немножко глуховатый звук, но слышно хорошо. Ага. Можно было, кстати, на велосипеде проехать, посмотреть ветер. Ну ладно, так в принципе тоже. Я ветра не слышу. Шумодав вроде работает. Ну, а если пройтись, например, сейчас, вот, смотрите, ровно. Как сейчас слышно? Нормально? Нет, плохо, сейчас плохо слышно. Очень плохо слышно? Да, вот сейчас... А давай теперь перезвони с Apple, посмотрим, как он Ага, работает, такой же да, ветер. сейчас. Давай. Так. Так. Вот, так. Да. Теперь айфоновские. Так. Как слышно? Ну, тоже Нормально. примерно так же. Найти Ну, такой же ветер. Ветера пока нету, но сейчас пройдемся. Вот, чуть-чуть есть. Как слышно? Слышу, как работает шумодав. Давит по частотам, но слышно. Ветра не слышно такого жесткого. Сейчас есть ветер, да? Небольшой есть. Сейчас я садусь, может, чуть вперед. Ага. Чтобы хотя бы, может, вроде тут особо нету. Есть ветер. Как слышно теперь? Да, шумодав Ветер работает поднялся, по-другому солнце совершенно. Да, тебя просто по-другому слышно. Но слышно. Ага. Вот, еще ветер вообще усилился. Как теперь? Слышно? Да, совсем Вот по-другому. неплохо. Совсем по-другому. Понял? Да, разница Все очевидна. слышно? Слышно, но ветра не слышно, да. Вообще супер. Угу. Понял, хорошо. Спасибо. Ну, вот так обстоят дела с шумодавом. Насчет качества звука этих наушников. Да, можно рассуждать о том, что качество звука — это относительный параметр, кому-то нравится одно, кому-то другое, но в данном случае это объективный параметр, кодек этих наушников, SBC. Это базовый кодек, который не предполагает какое-либо аудиофильство. Здесь вы не получите достойного качества при прослушивании музыки. Это базовое качество. Учитывая, что они канальные, некоторая пассивная шумоизоляция присутствует, активной нету. И вот благодаря этой пассивной изоляции вы можете хоть что-то послушать. И в шумной среде вы можете слушать музыку, но на базовом уровне. Я вообще люблю такой формат наушников. У меня есть все наушники от Apple подобного типа. Это AirPods 1, 2, AirPods Pro и 3 AirPods. Я могу сказать, что качество звука для прослушивания музыки в них тоже недостаточное. Потому что когда ты хочешь послушать музыку качественно, ты будешь предпочитать наушники закрытого типа и с кодеками пободрее, чем AAC даже. Это должен быть aptX HD или что-то еще поинтересней. Ну и, конечно, я предпочитаю пассивную звукоизоляцию, никакой активной, потому что она по мне портит качество звука. Но вернемся к тому, что ни эти наушники не дадут, то есть ни Apple'овские, ни DeWalt'овские не дадут вам достойного качества прослушивания музыки, как по мне. Поэтому в целом, как гарнитура, если у вас Android-телефон, то можно покупать эти наушники за ту цену, за которую купил их я. А купил я их не за $80, а за $35 на eBay, и эти предложения есть до сих пор. За эти деньги это вполне приемлемое предложение. Но опять же, если вы рассчитываете слушать музыку, имейте в виду то, что я вам сказал. Это не музыкальные наушники, это скорее гарнитура для работы. Что касается цены на эти наушники, то я покупал их по $35, несмотря на то, что цена у официального дилера примерно 80. Вот, 2 штуки покупал на eBay по 35. В целом, я думаю, что если следить за ценой, то и сейчас можно будет найти примерно за такие деньги. Ну, это нужно просто этим задаться целью, так сказать. $35 вполне хорошая цена для таких наушников, я считаю. Вот. Ну и, конечно, то, что нам очень важно при использовании этих наушников, это их прочность. Прочность и кейса, и самих наушников. Производитель пишет, что они имеют защиту IPX6. Это значит, что они не боятся там пота, дождя или еще чего-то такого. Мы это с вами проверим. Ну, давайте начнем с прочности. Вот наши наушники. Вот так они падают. Ну, не развалились. Корпус прорезиненный со всех сторон. Такой, знаете, ударопрочный. Сами наушники тоже прорезиненные. В боксе крепятся на магните. Попробуем, как они к падениям относятся. Ну, тут все будет хорошо однозначно, потому что они прям, такие резиновые, ничего с ними не станет. Так что, в принципе, по прочности вопросов к ним, я думаю, не возникнет. Ну и что касается влагозащищенности этих наушников. В инструкции прямо так вот
подчеркнуто, что наушники влагозащищенные, IPX6, но влагозащита это от дождя и пота, как они пишут. Ну, нам-то интереснее проверить их как-нибудь по-другому. У меня здесь неспроста есть аквариум, поэтому вы уж простите, но... Так, ну и сейчас будем их доставать. Проверим, будут ли они работать после этого. Да, я просушил наушник, он играет, даже не замолкал. Будут ли какие-то отложенные последствия, я не знаю, но в целом, да, он выжил. Ну и давайте в качестве вывода про эти наушники. Итак, для работы, если покупать за вменяемые деньги, вообще отличный вариант. Я ожидал худшего, если честно. Да, для музыки не особо, но как гарнитура вполне норм. Все необходимые функции и относительная надежность имеются. В целом рекомендую. За $80 следует покупать, если вы прям фанат DeWalt. Что же касается обещанного розыгрыша новой пары этих наушников, не из аквариума, а вот полностью не распечатанных. У нас есть замечательный телеграм-канал с новостями по теме инструмента. Именно там мы и проводим розыгрыши регулярно. Также есть интересный чат, в котором можно всегда выяснить, что лучше, Bosch или Makita, Milka или DeWalt. Ссылки будут в описании. А розыгрыш? Наушники будут разыграны среди активных участников чата. Конкретнее будет объявлено на неделе в нашем телеграм-канале. Как обычно, никаких дополнительных требований. Все ваши лайки, подписки и посты ролика на ваше усмотрение. Ну а с вас, если вам нравится мой контент, пожалуйста, лайк, подписка, если вы еще не подписаны, напишите развернутый комментарий, что вы думаете про эти наушники. Я думаю, этого достаточно. Спасибо.